Капоу! Всем привет, меня зовут Ифтихор. Сегодня видеоурок по звуку, так называемый скрип кроссовка. Очень много уже людей просили меня сделать видеоурок на этот звук, поэтому вот он. Как делается этот звук? Этот урок будет разделен на две части, для того, чтобы изучить первый звук, с помощью которого впоследствии можно будет научиться делать скрип кроссовка. Итак, возвращаемся к первому звуку. Его мы назовем сверчок, либо просто скрип. Что нужно, чтобы научиться делать этот звук? Скажите просто букву R. Нужна четкая R. Теперь убираем голос. Если вы заметили, буква R делается в середине полости рта. Для того, чтобы получилось, нужно перевести R вперед, к передним зубам. Должна получиться такая трещотка. После нескольких тренировок у вас получится звук скрипа либо сверчка, который звучит. Нужно прекратить подачу воздуха из легких и пытаться делать это воздухом, который находится в полости рта. Если это делать с помощью легких, то это звучит следующим образом. Если это делать только воздухом, который находится в полости рта, то звучит. Чтобы понять, что вы делаете правильно этот звук, используйте технику хамминг. После нескольких тренировок у вас начнет получаться высокая тональность. Давайте я вам покажу, как этот звук переходит к тому, что должно получиться, чтобы вы понимали, правильно вы делаете или нет. Еще раз. Еще один способ, с помощью которого можно понять, правильно вы делаете или нет. Представьте, что вы попили воды, и теперь выплевываете ее через щель между зубов. Либо некоторые еще так плюются. Я надеюсь, все поняли. Когда вы выплевываете воду таким образом, вы не используете воздуха, который находится у вас в легких. Вы используете только тот воздух, который находится вот здесь. Чтобы у вас начало получаться, нужно всего лишь перевести язык чуть-чуть вверх, ближе к небу. Давайте я вам покажу этот переход. Еще раз. Здесь также после нескольких тренировок у вас начнет получаться высокая тональность. Все, всем пока, ставьте лайки, комментарии, все дела, как обычно, просят, все, вы поняли.